выходя от кассы, я говорю, хватит. Не предлагай мне скидку, ты что, не в адеквате? Однажды я уехала тусить в Турцию, потеряла сумку, паспорт, да и не засыпая завтрак, я в инклюзиве. Ты найдешь меня там, где играет музыка. Я отключаю телефон, и я потрачу миллион. Мой новый эталон, это Луи Виттон.